Всем добрый день. Тут решил записать видео, как, не как сделать капиталку, а вот то, что я буду именно делать, я буду капиталку делать. Вот купил мотор, покажу ближе. 0.83 блок. Покрасил уже я его, помыл, почистил, покрасил. Конечно, шлифовку надо будет точить. Так, отмыл, покрасил, разобрал полностью, коленвал точить, блок точить. Ну и следующая видюха уже будем как точить. И тогда потом перейдем к сборке.